Ребята, всем привет! Снова не надо вот так вот делать, поджигать траву или что-то такое. Это вообще было рядом с школой. Это вообще рядом с школой, в которой я учусь. Пацаны разбираются. Так, сейчас я сделаю... Вот. Сейчас я еще сделаю. Так, ну, ребята, короче, еще раз говорю, берегите траву, все. Потому что я понимаю, это хоть и вырастет, но все равно надо беречь, все такое. Так что, ребят, пожалуйста, не разжигайте никогда костры на травке или вообще просто поджигаете. Берегите природу.